Чтобы стать звездой на радио, нужно иметь приятный тембр голоса. Чтобы стать звездой на телевидении, нужно иметь приятную внешность. Чтобы стать звездой в интернете, нужно просто оставаться самим собой. Все остальное сделаем мы, Академия Ютуба. Меня зовут Егор Крутоголов, а это звезда Ютуба. Come on! Жизнь каждого человека напоминает мне мой галстук. Полоса белая, полоса черная. У героев нашей следующей номинации была «Черная полоса». Но они сняли себя на видео, и с этого дня у них начнется исключительно «Белая полоса». Номинация «Герои Фола». <звы> Мои родители говорили мне в детстве, да и я это сейчас говорю своему сыну, «Всегда смотри под ноги во время ходьбы». Но если вы хотите стать звездой Ютуба, то ни в коем случае не слушайте своих родителей. Итак, третье место. центр попереджает водеев. На дорогах ожеледятся и неуважные школярки. Бережит лобовое скло. Выражение «сесть в лужу» многие воспринимают как метафору. А вот девушка со второго места нашей номинации воспринимает эту фразу исключительно как руководство к действию. Полюбуйтесь сами. Я не хочу замочить ноги. Стребаю! Ай! Ну, правда, я тоже не хотела мочить. но да ничего, можно будет не принимать сегодня ванну. И так помилась. прыжки в воду – олимпийский вид спорта. Но если по какой-то причине вы не попали в олимпийскую сборную, у вас все равно есть шанс прославиться. Итак, первое место в номинации «Герой фола». Зараз я покажу вам, как стрибают справжні крутые пацаны. Справжні крутые пацаны не боятся ветра. Они не боятся холоду И даже за грузнутые не боятся. Друзья, мне нужно с кем-то об этом поговорить. Дело в том, что в последнее время у меня такое ощущение, что меня повсюду окружают таланты. Таланты на работе, таланты на дорогах, таланты в Верховной раде и даже дома. Но самая большая концентрация талантов, конечно же, в нашей программе. Для них специально создана номинация ⁇ Битва талантов ⁇ И пусть победит сильнейший. Современные ученые говорят о том, что человек использует свою голову всего лишь на 3%, но ее потенциал намного шире. Наш следующий герой доказал, что голову можно использовать на все 100. Внимание, третье место. Мама, куда поделись все мои ручки? Ой, все где. А я и забыл, что чокал на потенцию. А, мамо, а ты не бачила мои шкарпетки? С каких это пор большая попа стала проблемой? Вот темнокожие американки по этому поводу вообще не парятся. Скорее даже гордятся. Друзья, потрясающий афроамериканский зад на втором месте нашей номинации. Встречайте. Цевкова там велика дупа. Мэнэн ось вы бачили! Вы зі своими кисточками, хіба на таке здатне? А ось так ви вмієте! Отик жінка! Представьте себе, летний жаркий вечер, вы взяли бутылочку холодного пивка, устроились поудобнее, а открывашки нет. В следующем видео вы узнаете, на что способен человек, умирающий от жажды. Внимание! Звезда Ютьюба в номинации «Битва талантов». У! Это внучек пляшку пива глямурно привез из столицы, то я думаю, как бы ее вот окрасить открыть. Вы решили взять пилку? За открывачкой далеко идти, но... И рекламе, я скажу вам, на На пенсии люди только начинают жить. Это неутомимо доказывают герои нашей следующей рубрики. Они танцуют и зажигают вопреки всем стереотипам и диагнозам врачей. Встречайте номинацию Старческий отжиг. Героине следующего ролика 85 лет. Но и в этом почтенном возрасте она дает жару так, что может позавидовать даже ее внучка. Наверное, весь секрет в красных туфлях. Третье место. Добавлю, я гадаешь, мы выиграем этот конкурс. Таня, Люба, бачишь, у меня в руках холодная сброя. Это, если нужно, будет судьи. поверите, на какие чудеса способны обыкновенные бегуди. Оказывается, они способны не только завивать волосы, но и возвращать молодость. Прямые доказательства на втором месте нашей номинации. Когда мой внук собирается на школьную дискотеку, он танцует вот Может, если я тоже так научусь, он как А там какого-то старшеклассника, я еще... Настоящему танцору ничто не помеха. Ни возраст, ни артроз, ни даже синие тапки. А иногда бывает, именно синие тапки помогают вам стать звездой Ютуба в номинации «Старческий отжиг». Внимание, смотрим и мотаем на усы. Ой, мамо, та що ж ви капці згорода не перевзули? Та відчепись ти зі своїми капцями. Не бачиш я мистецтво виконую! Але ж ці капці все мистецтво псують. Мистецтво доню, нічим не зіпсуєш. Тим більше капцями. Тому не заважай, Дай бабі відірвати. На наших прекрасних дорогах. случаются не только ямы и нетрезвые инспекторы ГАИ, но и такое, что можно показывать только в нашей программе. Да что об этом говорить, давайте лучше сразу смотреть. Итак, номинация «Дорожная страсть». Согласитесь, ДТП с участием милиционеров довольно большая редкость. Но если они уже попадают в ДТП, то это уже больше похоже на съемки голливудского экшена. Итак, третье место. из советов опытных водителей. При движении по горному серпантину для торможения лучше использовать двигатель, а не тормоза. Но наш следующий герой не использует ни то, ни другое. Он тормозит головой. Внимание, второе место. Некоторых водителей вообще лучше на дорогу не выпускать. Мало того, что они не замечают разделительных полос, такие другие транспортные средства в упор не видят. Главное, чтобы их замечали гаишники. Лишь на это уповаем. Внимание! Звезда Ютуба в номинации Дорожные страсти. Смотрим. звезд. Первая. Звезды, которые светят в небе. Вторая. Звезды, которые дают интервью на красных дорожках. И третье. Особенное. Именно для таких экземпляров у нас создана целая номинация. Сам себе звезда. Что будет, если скрестить отечественную школьницу и Чегевару? Я думаю, ничего хорошего. Хотя вам наверняка понравится. Итак, третье место. Хотите знать, как выглядит человек, который пишет песни для звезд российской и украинской эстрады? Он молод, съерошен, носит очки и одновременно похож на Максима Галкина и Жака Паганеля. А еще он расположился на втором месте нашей номинации «Сам себе звезда». то пою. Это девиз большинства современных исполнителей. Но такой рассказ, как в песне этой певицы, заслуживает отдельного внимания. Песня про лошару исполняет звезда ютюба в номинации «Сам себе звезда». Конечно, круто, когда ни за что не нужно платить. И ты наивно решил тут меня соблазнить. Тебе в башку ударил, видно, лишний виски стакан. И ты i sta он э, не только продлевает жизнь он еще и, э, разглаживает морщины и качает пресс не верите у нас все доказательства на лицо прямо в рубрике комната смеха пожалуйста В первую очередь оно хорошо тем, что в этот период можно абсолютно безнаказанно делать всякие глупости. Ну, например, можно э, писать в штаны, э, можно одевать штаны на голову, причем те же самые. Э, можно вообще без штанов хохотать над всякими не смешными вещами. Собственно, именно этим и занят наш парнишка с третьего места номинации. Дивись, дитинко, селера. Це така рослинка, з якої мама зробить нам салатік. Як смішно. Мій татко постійно намагається мене розсмішити всілякими несмішними штуками. Селера, Ну то й що? Але ж не можна старого розчаровувати. От і регочу, наче дурень, з якоїсь там трави. Наш следующий герой также нашел себе оригинальный источник веселья. И он абсолютно легален. Это его мама, пытающаяся навести порядок в доме. Смешной пылесос на втором месте номинации. Ой, как лоскота ты штукой просто вписаться с смеху можно. Мама не лоскочет А если він не вытримает и вписается, то дед подлогу мыть не нужно будет. Ой, как смешно я придумал. Друзья, ну мы-то с вами знаем, что для по-настоящему безбашенной радости не нужны никакие вспомогательные средства. Достаточно быть просто звездой Ютуба. Встречайте, беззубая, но очень веселая звезда Ютуба в номинации «Комната смеха». И чего я так хочу? Я и сам не знаю. Мабуть, тому, что зубів не маю. Побачил своих братьев в зеркале, и теперь никак не могу заспокоиться. вывести человека из села возможно, а вот вывести село из человека практически нереально. Вот и герои нашей следующей номинации никак не могут справиться с этой задачей. Давайте же вместе понаблюдаем за этим процессом в номинации «Село и люди». Быть первым парнем на деревню уже давно не круто. Круто быть первым парнем на деревне на Волге. Ну или хотя бы на мотоцикле Иж наш парнишка на третьем месте именно так и думал. Внимание на экран. Ага, девчата, зацените камен байк, Это ты бы туга, первый байкер на селе. О, а все сосиски в треба текать, пока дед Микола не вышел, потому что все не меня Друзья, наконец-то мода на паркур докатилась до украинской глубинки. Но в отличие от городских паркурщиков, сельские не прыгают, а просто курят. Итак, второе место. Зара, я покажу вам мега крутой стрибок. Нет, это будет нереально экстремальный мега крутой стрибок. Да давай же стрибай, не треба меня квапить. Так у вашем селе никто не стрибал. Мне потребна концентрация. Ой, ты, точно так у никто не Водка и вода. На вид две практически одинаковые жидкости, но вот эффект от их употребления немного отличается. Как взаимодействуют две этих жидкости, наглядно демонстрирует звезда ютуба в номинации Село и Люди. Так. Води набрати, перше донести до сховища. О, чого ж земля так деться? Мабуть, відра заложки. Дивіться, тюки, дід Іван знову на і в водовози А ми йому стоп сигнал нечемо. Водові з Івану зховища прибув. Дозвольте пірнати. О, як же ж добре. А земля все одного йдеться. Точно відра заважки були. Друзья, давайте смотреть правде в глаза, коты захватили интернет. И более того, я даже уверен, что директор интернета тоже кот. Конечно, было бы правильно посвятить этим существам целую программу, но мы пока обошлись одной номинацией. Итак, кошачьи хитрости. Вы боретесь с лишним весом. Вы перепробовали множество диет и даже дошли до того, что вешаете замок на холодильник. На самом деле все просто. Заведите кота. Третье место. О, снова хозяйка забыла дать именисты и пришла смотреть свой дурный сериал. Давай доведу все работать самому. Вот. Ничего, я до своей вечери доберусь. Эк? а Я Говорят, животные похожи на своих хозяев. Похоже, у нашего следующего героя хозяин обжора. Внимание, второе место. Ну дай, ну дай, дай мне такую сосиску. Ну дай, ну дай, нажми. Не, я тоже хочу, как ты. Ой, так, хочешь? Здесь так хочу. Я хочешь. Ну, вот так, сосиску Как перейти реку, не замочив лапы, при том, что кошачьих колош еще не придумали? Мастер-класс по переправе через бушующую реку от звезды Ютуба в номинации «Кошачьи хитрости». Ну хто налив води на місток? Ну що це за неподобство? Не ну, хіба так можна? Тут же цивілізовані киці ходять. Ну от знову доведеться розкуряко робити. Смійтесь, смійтесь. Подивила б я на вас, якби ви переходили брудний місток у білих шкарпетках. очень странный жанр. Вроде бывает качественный видеоряд и сюжет есть, но все равно не кино. Хотя некоторые рекламы интереснее смотреть, чем фильмы. Именно такие ролики собраны в нашей номинации «Рекламный шедевр». Спать на рабочем месте очень опасно. Знаете почему? Потому что рабочее место сплошь и рядом состоит из твердых предметов. Убедитесь в этом сами. Эти предметы может вам зашкодить и подучить себя мягкостью. Если придя домой пораньше, вы обнаружите в шкафу полуголового мужчину, не торопитесь с выводами. Вначале посмотрите рекламный ролик со второго места нашей номинации. Может это хоть как-то поможет прояснить ситуацию. Вони закрили мене у ящику, і так я опинився тут. Люба, ти чула? Неймовірно. Не варто недооцінювати себе слова. Гарна історія здатна перевернути ваш світогляд. У японцев все не как у нормальных людей. Мало того, что они едят сырую рыбу, учат роботов танцевать, они еще и снимают самую сумасшедшую рекламу в мире, от которой пухнет не только голова, но и конечности. Встречайте! Звезда Ютуба в номинации Рекламный шедевр. <звы> Ай -яй! Ай -яй, Все з вами всеред. Так, не турбуйтесь. Я закриваю двері. А, пробачте Бога! Нічого не трубуйтесь. Я посуну крісло. Ого! Пробачте знову! Нічого, я закрию вікно. Пробачте, благаю! Давайте у лікарню! Та не звертайте на мене уваги! Перед тим божевільна вигода зробить вас божевільно щасливим! Эх, бывает, знаете, такое настроение, когда хочется бежать босиком по лужайке, гоняться за бабочками. А бывает такое настроение, что хочется эту лужайку превратить в поле для Куликовской битвы. Короче, по-всякому бывает. А у нас бывает по-всякому в номинации «Нервишки шалят». Если вы чувствуете, что вас вот-вот накроет волна агрессии или ненависти, то нужно срочно что-то разбить. А лучший объект для уничтожения – это рабочий компьютер. А если что-то не понравится вашему руководству, то есть железная отмазка. Нервишки шалят. Третье место. Так, куди подівся мій ресторатор? Знову цей клятий сіс адмін Поверніть мій ресторатор! Мені треба наводувати робочих. Не можу я працювати, коли щодня блокують ресторатор. Официально зарегистрирована самая дурацкая человеческая смерть. Мужчина завел будильник на 6 утра, а рядом с ним положил свой пистолет. Когда будильник зазвонил, мужчина поднял пистолет и застрелился. Так что нашему следующему герою еще очень даже повезло. Внимание, второе место. Да это я же иду. Ай, написай, я всю сорочку. Краще ты меня попросила, ниж позвонила. намного добрее и спокойнее худых. Да хрен там! Кто эту чушь придумал? Кто вообще эту хрень придумывает? А вы что смотрите? Смотрите свое первое место. Принцесс? Сам ти жирний слабак! Ця штука назвала мене жирним слабаком. Комп'ютер назвав мене жирножопим слабаком. Іграшка, я за неї штуку баксів заплатив. Навіть комп'ютери дозволяють собі мене взивати. Я такого не терпітиму. Я йому помщуся. На тобі! На тобі на має жирного слабака. І хто з нас слабак? Я, я її зараз приїду машиною. Пофіг, що в мене нема машина. Я її все одно приїду. маю, як обзиватися! Ось собі. На тобі жирного слабака. Ты ж тоді я зараз придаду до вас. Вот такой хит парад звезд нам выстроил YouTube на этой неделе. Не стесняйтесь снимать себя и своих близких, а мы ждем ваши видео в интернете. До встречи на следующей неделе. Ведь дальше будет еще круче. Пока!